Желаем в честь 60-летия новых побед и сказать, что это не пенсионный возраст, все еще впереди. Стать наконец-то опять-таки долгожданным чемпионом. Раз в 60-летие мы должны стать чемпионами. Вперед, Акбарс, с победами! Вперед, Акбарс! Мы поздравляем Акбарс с наступающим 60-летием. Желаем ему побед, выиграть Кубок Гагарина еще неоднократно. И радовать болельщиков. Мы, в свою очередь, будем поддерживать команду и в горести, и в радости. Но очень хотелось бы в радости и в победах. Команде огромных успехов пожелаю, чтобы они добились самого главного Кубка Гагарина. Команде для вас пожелать победы, только победы. Сейчас нам победа очень сильно нужна, потому что как бы сложная ситуация идет, но надеемся, что и верим, что Акбарс победит, будет первым. Мы уже привыкли, что Акбарс всегда на первых местах, так что победа будет за нами. Любимый игрок Джастин Азеведо. Выносливости и удачи. Мюллер, Азеведо, Захарчук и Ткачев. Оскар Мюллер. Пожелаю ему, чтобы он забрасывал красивые шайбы и победные шайбы, самое главное. Свитов. Чтобы он забивал много голов и никогда не промахивался. Свитова побольше оставаться с капитаном команды, то есть поддерживать команду. Ткачева, он как бы игрок молодой, то есть в перспективе развиваться, пробивать еще более красивые буллиты и забивать важные голы. Оскар Мюллер, Джастин Азеведо, Свитов, капитан команды. Творческих побед, больше забитых шайб ими лично. Александра Свитова. Я хочу, чтобы он 1000 шайб забросил и еще 200. Я хочу, чтобы Акбарс победил. Пожелать ему удачи. Хорошей игры и победы хорошей. Чтобы Акбарс выиграл. Я могу пожелать им удачи, побед и больше хороших игр, красивых шайб. Побольше мотивации. Раз приходит народ болеть за Акбарс, мы болеем. Мы всегда верим в них. И самое главное, вера в себя. Самое главное, что есть у Акбарса, это болельщики. Главное, есть у них мы, болельщики, самые верные, самые надежные. Зеленодольск болеет за Акбарс. Буинск болеет за Акбарс. Можга болеет за Акбарс. Акбарс, мы верим в тебя. Мы верим в Акбарс. Верим в Акбарс, верим в победу. Живем хоккеем, болеем за Акбарс. Вперед, Акбарс!